Я бы хотел перед началом видео сказать, что сейчас будут какие-то посторонние звуки. Ну, вот такие вот. Вот, это потому что это такая игра, где надо много двигаться, двигать руками. Ну, и я нечаянно задеваю микшер, поэтому. Или как там называется, микшер или нет. Ну, вот поэтому такие звуки будут производиться. Ну, если я вам мешаю, просить. И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Стану, и сегодня мы будем играть игру под названием Thanks a Lot. Окей, это обучение пока что, надо вот так вот ходить и играть. В кустах тебя не видит, окей, я понял. Так, вот, направь прицел на врага, отпусти пальцы, чтобы выстрелить. Вали его! Так, окей, валим. Все. Easy, real talk, thinking about this man. Ладно, так. Умри, тварь. Ой, че я такой жестокий, да? Хорошо, когда в тебя не... хорошо, когда в тебя не стреляют. А теперь давай в настоящее сражение. Окей. Сменить ник можно только один раз. Окей. Понятно. Но когда же мы сменим ник? Это непонятно. Окей. Ну, здесь все как я. Тоже, наверное, новички, потому что у них... Ну, такие же пушки, как и у меня. На, умрите. Умри. Блин, умри. На, ха-ха. И, ой, тут какой-то пулемет. Ай, ё-моё. Мне ж больно -то. Так, я сейчас здесь укроюсь. О, можно. Что ли? Окей, понятно. В укрытие можно. Ой, не-не-не. Ты еще защита, да? Так, блин. У него много жизни. Блин. Пошел нафиг. Ух. Я его убил. Я тут просто тащу. На, давайте вдвоем. Блин, это не я его убил, то есть. Так, на. Ой. Ух, убийство. Пошел ты. Ай-яй-яй, я хочу укрыться. Ё-моё, пошел ты. Ай-яй-яй. Ух. Я чуть не умер. Сейчас я восстановлю жизни. Ну, все нормально. Чё смеешься? Сейчас я тоже буду смеяться. О, вот. Я такой крутой. Очень новичок. Вот. Пулемет сейчас убил. Не. Двое против одного. Нечестно как бы. Как бы нечестно. Умри ты. О, все. Я свое сделал. 11,5. Вот шалашки. Все? Что-то быстро. И в нет, не в сухую, ну, короче, в 2 раза больше мы их убили. Я 4 убил, 2 что-то сделал и 0 раз погиб. Сливался. Окей. Ну, это моя первая претензия. Пусть будет. Так. Ну или, я не знаю. Так. Тап для продолжения и... Терминатор, окей. Пулемет. То, что мы только что видели в первом бою. Так, улучшить. Можно улучшить легкие треки. Окей. Теперь скорость 47, здоровье 1825. Я хочу это выбрать. Сейчас инфо 7311, а это инфо 157. Ну, давайте-ка вот это. Попробуем, что лучше. А если будет хуже, чем первое, что мы выбрали, ну, короче, первое оружие, которое нам дали, предыдущее, то есть вот такое, то выберу его. А пока что я хочу опробовать этого терминатора. Это так называется, если что, оружие. То есть не оружие, а дуло, или не знаю как. Так, все. Он мне даже урон не нанес. Я сейчас сзади как крыса был. Ха-ха-ха. Блин, это не я его убил. Ну ладно. Перезарядка. Ой, он меня увидел. На. Умри, я сказал тебе. Все. Да уж. Его просто убили, он просто стоял. Ах вы. Вы убили моего товарища.
Нет, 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 я не умру никогда. Я не умру. О, убийство. Я еще не умер. Прикольно. На, двойное убийство. Так, я стилю, просто стилю. Ой, уйди отсюда, уйди. Уйди, пожалуйста. Убийство. Тройное? Нет. Не тройное, окей. Я хотел тройное убийство сделать. Двойное убийство. Только что тут двойное. Умри, умри, умри. Блин, давай, давай. Последний. Yes. Так, он меня увидел, да? На. Ой, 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 ой. Так, это было смешно. Смешнявка. 5 минут. Так, окей, я опять МВП. Ну, это было изи. Ой, че нажал? Блин, мне это не надо. Опять. О, открыть сейчас можно еще раз. Ну ладно, давайте откроем. Так, Драбадан, Терминатор, легкие траки. Ну ладно, давайте Терминатора улучшим. Зато у него 79 сейчас урон. Ну, давайте просто так улучшим, чтобы 162 и 7. Так, ладно. Пусть так и будет. Так, тут у нас второй уровень. Понятно. Магазин. В магазине часть. Окей. Это донат. А нет, можно тут еще что-то купить бесплатно. Че? О, спасибо за бесплатный опыт. Он каждые 4 часа делает, да? Новый уровень. Новый квест какой-то. Окей, спасибо. Можно электрошокер, но за рекламу нет, не надо. Легкие траки, терминатор. Давайте легкие траки возьмем. Еще. Сейчас я улучшу. Так, шасси улучшить. Надеюсь, меня слышно. Я вообще убрал звук, чтобы меня было слышно, как бы. Но надеюсь, вы не обидите. Вы не обидите. Ладно, что я сказал. Так, окей, инфо. Теперь у нас 1947 и 47. Нормально. Так, сейчас пойдем. Командный бой. Уничтожай, помогай, повторяй. Окей. Слоган. Как там? Так. Слоган. Или как там называется? Я уже забыл немного. Убийство. И второе убийство сейчас будет двойное. Давай. Сейчас я убью его. Нет! Он меня убивает. Пошел ты, давай вдвоем. Чувак, помогай. Спасибо. Я тут спасен. Ой, ё-моё. Уйди. Ё-моё. Так, это страшно было. Блин, не я его убил. Сейчас я его убью. На убийство. Ой, у меня мало жизни. Сейчас я его сзади, как крыса. Так. На. Все. Ой, я что-то разрушил какие-то кувшинки. Можно тут рушить. Ой. Уйди. Блин, что я застрял-то? На, убийство. Ну, я тут прямо тащу. Двойное убийство. Тройное сейчас хочу сделать. Ой, уйди. Пожалуйста, не трогай. 9 секунд осталось. Ты не хочешь умереть, да? А я тебя убью. Надеюсь. Это не я его убил. Ладно, конец боя. 11:5, как и в первом раунде. То есть не в... Короче, в первой игре. Да. Ой, я опять МВП. Не знаю, что это, но, наверное, круто. Масинка. Что это? Мосинка или масинка? Так, открыть сейчас съема. Можно на халяву просто открывать. Терминатор, Драбадан. Так, что за задание? Поверить 2 раза в режиме командный бой. Окей. Выгнали на нашу группу. Да нет у меня фейсбука. Так, магазин. Что же купить?
можно терминатор купить. 6. Ну давайте. X6 купим терминатор. Зато у нас теперь можно его улучшать. Ой, чё? Опа. О, сейчас изменим. Будет станем. Тут чё еще? Блин, ну ладно. Окей. Станом, окей. Пусть будет станом. Текущая лига младший сержант. Сыграно боев 3. Всего побед 3. Процент побед 100%. Ё-моё. Боев в королевской битве. Не знаю, что это такое. Еще где-то 5 минут поиграем. Ну и потом закончим. Теперь ты можешь выбрать режим боя, на котором будешь всех рвать. Окей, мы будем всех рвать. Танкобол давайте. Футбол, но танкбол. Окей. Главная цель забить гол в ворота противника. Не забывай защищать свои ворота. Помни, когда у тебя мяч, ты не можешь стрелять. Оу, это что усложняет. Тренировочный полигон. Окей. Или это не тренировочный полигон. Умри. Сейчас. Ах ты. Иди сюда. Все. Дай, возьми. Мы сейчас будем тебя защищать. Тройную убийцу, ё-моё. Я прям всех рву. Умри. Я хочу взять. Да ё-моё, чё вы мне не даете? Я бы смог одержать победу. Победить. Я же говорил, он умрет сейчас. Так, окей. Блин. Первая смерть, что ли? За всю игру. Первая смерть, кажется, будет сейчас. Давай, умри. Что ты не умираешь-то? Где? Прицелься и бей мяч в желаемом направлении, пока мяч у тебя стрелять нельзя. Окей. Сейчас я его убью, потом возьму. Блин, возрождение через... Тебя убил Blackbeard. Крутое имя. Крутой ник. Эй, чё я не могу двигаться? А, ща, теперь я могу двигаться. Так, окей, понятно. Так, я возьму, как бы, мячик. О, ворота. Сейчас будет. Гол! 2:0. Синяя команда увеличила отрыв. Окей. Кто уже сделал гол? Забил гол, то есть. Уже 2:0, потому что кто-то уже забил. Понятно. Да. Пас дал. Тут что, можно пасы давать? Так, дай пас. О, спасибо. Так, окей. Ты сейчас... ладно, сейчас. Ну, 2:0, нормально. Надеюсь, я буду MVP, королем. Корона у меня будет. Ну, еще сейчас покажу. Вот, MVP и корона. Я это хотел показать. Окей, понятно. Лика 1, тяжелый ящик, ё-моё, 48 или 8 часов. Давайте 8 часов подождем. Это как раз следующее видео будет уже. Так, в бой. Ну, давайте уже королевские битвы, потому что мы уже в танкоболе взяли свою звездочку. Требуется 500 трофеев, там турнир. Королевские битвы. Окей. В этом режиме у тебя нет союзников. Вали всех подряд. Уничтожай оранжевые ящики, они сделают тебя сильнее. Окей. Я понял. В этом режиме у меня нет союзников. Блин, там уже кто-то уничтожает ящики. Иди сюда. Чё? На. Я просто... Как мне себя назвать? Я просто неудачник сейчас. Не буду хвалиться. Так, пошли дальше. Ну да, я еще новичок, поэтому. Че я сказал? Ой, это что? Что за? Я не знаю, как это называется. Что за барьер пусть будет? Так, окей, у меня щит какой-то выпал. Ой, там кто-то есть уже. Ща, у меня два есть чего-то и щит. Наверное, щит это увеличивает жизнь.
Да? Я прав или не прав? Умри ты уже. О, все, из него выпал щит и эта штука. Как она называется? Блин, я все забываю вообще. Да уж. Так, 1200. Опа. Все. Изи, изи. Я, наверное, тут самый крутой. Потому что 5 и 5. Ой, 10,7. 10,7. Ты чё, совсем уже? Ё-моё, ё-моё. А! Я какое место? Ты не выжил. Ваше место 4. Ну и ладно. Я лоханулся. Сколько минут? 5 минут. Ладно, все, уже заканчиваем тогда. Сейчас я что-то улучшу. Лучше Терминатор 20 стоит. У меня нет таких денег. Ладно. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и оставляйте комментарии. Всем удачи, всем пока.